взял. Вот погулять, да, конечно, блядь. Ты что, братан, делаешь? Блядь. Здравствуйте, говорите, пожалуйста. Кстати, брат этого Пермякова отбывает наказание за попытку убийства. Ёб твою мать. Ой-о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 й, господи, ничего себе. Что, разбился тот? Ну, блядь, ебать, пидорас, блядь! Гонщик ебаный, блядь. Сука! Ну, ёб твою мать, блядь! Дым из труб идет. Обанки! Ты где был-то? Жрал, наверное. Эй-эй-эй-эй-эй! Блять! Машину только на эту поставь.
Тихо, зашибись. Оттуда это что, поворачиваем сюда? Он что, должна без машина? Тихо, все живы? Все живы? Да. Все нормально? О, жесть. Ёб твою мать, блядь.